Но для того, чтобы вот эти расширения рамок происходило, да, нужен, нужен главный редактор, шеф-редактор, я не знаю, руководитель канала, который понимает, что так нужно работать который не будет э, э, заскоруслым таким вот, вот маразматиком, который навязывает старые нормы, которые не работают, потому что он боится потерять рейтинги э, той массы людей, которая сегодня, ну, условно говоря, да, потребителями больше телевизионных новостей являются люди, лишенные там, в большинстве массы своей, да, лишенные интернета. Но это одним щелчком закончится. Одним щелчком, вот посмотри, что, посмотри, что происходило с, с интернетом. Он считал, что это место изгоя, место а, свалки, мусора, чего угодно. И люди, которые работают, такой же мусор, как сам интернет. А не прошло там каких-то там считанных годов, да, и интернет взорвался, он стал влиятелен Теперь не телевидение а, как бы продуцирует решение не телевидение является decision там а, чего-то. Да, вот есть decision man, человек, который принимает решения, телевидение принимает решения да, в жизни, а интернет. Вот как, сопоставить, как, как взять этот интернет, не оттолкнуть его, не засунуть его в рамки, из себя в эти рамки, как его забрать к себе, как его поюзать э, и донести до тех, кто этот интернет не имеет на сегодняшний день, а таких в нашей стране достаточно. Э, вот эти расширения рамки, это очень полезно. Вы вербуете зрителя, вы поднимете рейтинг. Не сегодня, но завтра точно. Шеф-редактор новостей должен быть разумным диктатором. Разумным он должен чувствовать характер каждого своего человека. А, нюансы, да, с каким настроением он пришел. Он должен жить в этой среде. Он не должен себя изолировать в каком-то кабинете, где ему удобно сидеть, где у него 4-5 мониторов. Да. У него рядом еще монитор стоит, где посредством видеокамер наблюдают за тем, кто как работает, допустим, кто куда поехал, куда-то кого-то отправляют. Он должен жить в ньюзруме, если это речь идет о новостях, есть вместе с этими людьми, не обязательно спать. А потому что во время приема пищи ты общаешься совсем по-другому, ты становишься равным, ты при, перестаешь быть боссом, а ты становишься одним из них. Как диктатор я себя могу реализовать только одним большим знанием и большим расширением рамок, в которые я поставлен. Соответственно, расширяя рамки для них. И у них есть больше свободы, естественно, для тех, кто эту свободу хочет.